Друзья, рада вас приветствовать на моем канале. С вами Ольга Быстрова. Предлагаю вам прогноз на май месяц 2020 года для стрельцов. Посмотрим, что ждет в 3 декадах месяца. На 3 части поделим май. Итак, основная карта императрица. Основная карта месяца. Первая часть месяца, первые 10 дней. 4 чаш. Вторая часть 5 чаш. И 3 6 мечей. Давайте посмотрим, что будет основного. Замечательная карта выпадает императрицы. Карта, которая говорит о том, что у нас будет всего достаточно. Эта карта прежде всего показывает наше благополучие, материальное благополучие, наши деньги. Это нам всего хватает. У нас хорошее здоровье, все в порядке с нашей семьей и так далее, и так далее. То есть эта карта говорит о том, что все, что необходимо для того, чтобы комфортно себя чувствовать, у нас есть. Также эта карта говорит о том, что может быть какая-то новая работа, да, приглашение на новую работу, на хорошую, или это может быть открытие нового бизнеса, или это новый источник дохода, или помощь от людей, которые вот могут оказать такую поддержку. Кроме того, это карта зарабатывания заработков с помощью голоса, влиянием голосом нашим, да. Карта, когда мы имеем право сказать свое слово и нас услышат. То есть мы можем повлиять на свое окружение просто своим даже видом, да, или своим словом, своей речью. А это очень важно, когда к нам прислушиваются. Кроме того, эта карта еще связана и с телом, да, когда мы занимаемся, допустим, на тренажерах или фитнесом, что-то такое вот тоже может быть. Кроме того, может быть, здесь будут вопросы диеты подниматься, для кого-то важные. Может быть, для кого-то это будет месяц повышения самооценки. Тоже очень хорошо говорит об этом карта. Может быть, будут какие-то действия с вашей стороны, какие-то события будут происходить, и благодаря этому начнем больше себя уважать. Кроме того, по этой карте очень часто идут адвокаты, защитники разного рода. Да? Если вот у вас какие-то судебные дела, то какой-то очень хороший может быть у вас защитник, адвокат, и это повлияет на результат. Кроме того, какая-то здесь открывается возможность зарабатывать. Очень хорошая. Это будет вам легко и как-то гармонично все это будет происходить. Карта также сбережений хороших. То есть либо вы сможете отложить, либо у вас уже есть сбережения, и поэтому вы не будете как бы переживать из-за этого. Ну и также эта карта еще и дорогих вещей, красивых вещей, да. Это может быть для женщин важно, когда мы покупаем там платья, косметику, ароматы, украшения и так далее. В общем, очень такая карта, которая нас, вернее, энергия этой карты говорит, что жизнь нас в этом месяце будет радовать. И вы знаете, будет союзников много у нас, будет много поддержки. Первая часть месяца 4 чаш. Карта говорит о том, что наше настроение будет, может быть, немножко пониженное. Мы будем, скорее всего, под действием эмоций пока что, да. И вот здесь самое главное взять себя в руки, ни в коем случае не оставаться в таком состоянии надолго, мало ли что происходит. То есть здесь, знаете, как здесь может быть влияние семьи, влияние окружения. Допустим, в вашей семье есть люди, которые там постоянно переживают, и вот это настроение передается вам. Вот здесь лучше выйти из этого состояния и начать действовать, потому что пока мы просто переживаем и находимся под влиянием эмоций и чувств, мы ничего сделать не можем. Но как только мы начинаем какие-то активные действия предпринимать, вот именно действия, сразу же эта апатия уходит, и мы начинаем чувствовать такую опору. Вот можно увидеть, что человек сидит возле дерева, но он на него не опирается. То есть есть возможность
вот почувствовать себя таким сильным, твердым и здоровым, и в общем, человеком, который не сгибается, человек, который правильно реагирует. Вот, и нам всего-то лишь нужно совсем малейшее тут совершить действие для того, чтобы почувствовать вот эту опору в себе. Поэтому вот самое важное в первой части месяца, первые 10 дней мая, стрельцам выходить из состояния вот какой-то заторможенности эмоциональной, да, и не оказываться под влиянием настроения других людей. То есть самим нужно выстраивать свою жизнь, опираться на себя, расти. Дерево – это у нас всегда рост. Расти, развиваться и укреплять свою жизнь. И, конечно же, принимать подарки судьбы, конечно же, оказываться в нужное время в нужном месте и, конечно же, реагировать на то, что жизнь предлагает. Это очень важно. Вторая часть месяца, 5 чаш. Здесь карта вот перехода. Опять же, кризис, да, вот здесь какая-то апатия, да, а здесь у нас уже начинается какое-то движение. То есть мы вроде бы еще не совсем поняли, что мы хотим, но у нас уже появляется возможность. То есть мост на этой карте говорит о том, что мы можем перейти в другое состояние, причем разными способами. У нас есть для этого мост, мы можем переехать там на поезде, перейти пешком, мы можем переплыть на одной лодке, на другой и так далее. То есть у нас все возможности есть для того, чтобы из этого состояния сложного выйти. И так как это связано с эмоциями, да, вот нужно прежде всего принять ситуацию, прожить ее как следует. То есть не нужно отвергать то, что происходит. Допустим, происходит то, что вас огорчает, и вам трудно это допустить, трудно с этим смириться. А это нужно сделать, это нужно переварить. И пока ситуация не принята, пока мы надеемся на будущее, которого нет и не будет, мы не можем изменить настоящую ситуацию. И вот вторая часть мая, она как раз дает нам возможность выйти из вот этого состояния, когда мы себя обманываем какими-то иллюзиями, радужными мечтами, что вот само собой что-то придет, произойдет, мы будем счастливы. Нет, только самим придется. Нужно, во-первых, принять ситуацию как есть, какая бы она ни была, и начать уже действовать, начать выходить из этого состояния, причем вы это можете сделать только самостоятельно. 5 – это всегда карты, знаете, индивидуальности, да, когда только мы сами можем сделать, вот что бы нам ни говорили, как бы нам ни помогали, кто бы с нами рядом не был, только мы сами можем себя вытащить. Но посмотрите, какая замечательная карта во главе месяца, да, то есть вы действительно можете достичь многого. Но также эта карта, отрицательная ее сторона, может быть и как потери. То есть если не выйти из этого состояния, то тогда мы теряем как раз вот то самое необходимое, что нас в жизни поддерживает. Поэтому как бы у нас должен быть стимул такой. И 5 – это кризисная карта, когда может все как бы развернуться в любую сторону. Мы можем пойти вперед, а можем откатиться назад и оставаться в этом состоянии. Тогда что ждать хорошего? Да? То есть нужно обязательно действовать. И дальше у нас 3-я часть месяца, 6 мечей. Карта говорит о том, что вы готовы, мы готовы, наступило время для перемен. В основном это у нас будут перемены в деятельности, так как это карта мечей, то есть мы здесь учимся новому, мы, как сказать, нарушаем привычный порядок, мы выходим за рамки привычные, да, и меняем свою жизнь. Опять же, мост, да, причем здесь, если здесь мост еще у нас такой очень длинный через реку, да, и трудно перебраться с одного берега на другой, то здесь это уже очень легко, тут просто перейти, там несколько шагов сделать для того, чтобы оказаться в новой жизни. То есть здесь мы уже готовы. Но эта карта предполагает не только переход из одной жизни в другую, да, из одной ситуации в другую, но еще и эта карта советников. Когда мы не знаем сами, как действовать, мы можем воспользоваться мудрыми советами. Это могут быть люди какие-то, да, которые уже чего-то в жизни добились, как раз того, чего мы хотим еще добиться. Или это может быть
какие-то советники, допустим, юридические или по бизнесу, профессиональные, какие угодно, да, и они нам могут помочь правильный выбор сделать, чтобы у нас не было страха вот этого перехода. Ну, вообще у нас вода – это всегда прошлое, да, то есть прошлое, конечно же, имеет вес, оно может сдерживать нас. Посмотрите, лодка тут затонула, то есть мы уже по воде не можем переплыть, да, мы можем только по мосту перейти. То есть прошлое нужно отпустить. Лодка затонула, прошлого нет, на прошлое мы не обращаем внимания, мы все уже тут поняли, мы все выводы сделали, страхи отпустили, и все, мы уже можем в будущее переходить. Давайте посмотрим, что ждет. Так, шестерка мечей. Так, что еще тут можно добавить? Вы знаете, вот по этой карте мы можем получить, допустим, работу. Мы можем получить, кстати, работу по результатам уже новой какой-то профессии, нового обучения. Мы можем заключить тут новые договоры. По этой карте очень часто происходит предложение руки и сердца, если вот вы в отношениях находитесь. А также это карта получения дипломов, разрешительных документов, разрешение на какие-то поездки. В общем, здесь вот все вот такого рода движуха, да, происходит. И самое, что важное здесь отношения между людьми. Когда мы не просто вот общаемся с кем-то, ну, кого мы, может быть, короче, к кому мы не имеем никакого отношения, по отношению к этому человеку у нас нет обязанностей, да, это не подходит. Наоборот, здесь именно мы какому-то человеку что-то должны, мы обязанности какие-то на себя взяли по отношению к этим людям, и вот с этими людьми именно какие-то темы проигрываются в третьей части месяца. Как-то путано так объяснила. Давайте посмотрим, что у нас в отношениях будет. Для тех, кто не в паре пока, в поиске партнера выпадает карта «Мир». Карта говорит о том, что вы можете встретить человека, который вам действительно по судьбе. Это человек, ваша вторая половинка. Это как бы вообще высшее достижение, которое может быть исполнение вашей мечты. Замечательная карта. Для тех, у кого уже есть партнер, кто в браке, может быть, да, здесь шестерка жезлов выпадает. Карта говорит о том, что вы можете решить любые вопросы в паре. Вы можете разобраться, там, кто у вас в отношениях главный, да, кто помогает. Вы можете как-то проявить себя так перед своим партнером, что он вас будет больше уважать. В общем, здесь вот у одного из партнеров могут быть какие-то очень большие достижения, а второй партнер им гордится. Кроме того, здесь может быть какая-то поездка будет у вас совместная, которая вас должна порадовать. Либо один из партнеров уезжает, может быть, допустим, на обучение, да, или по работе, может быть, здесь и такая ситуация. Но в любом случае это все как-то светло, радостно, здесь удача на вашей стороне, любые вопросы, в том числе и юридического характера, решаются, оформление каких-то важных документов, может быть, даже связанных там за границей, все это очень важно и очень легко как-то проходит. Также эта карта очень часто какой-то прибыли дополнительной, каких-то выигрышей, скорее всего, от одного из партнеров. Для тех, кто в ссоре, выпадает карта Солнца, это карта перемирия, это карта счастья. Тут даже и добавить нечего, то есть все хорошо. По работе посмотрим. Для тех, кто в поиске работы, Паж чаш выпадает. Карта говорит о том, что здесь какие-то новые у вас обязанности. Может быть, вы их еще даже никогда не выполняли и только будете осваиваться на этом месте, но вам здесь будет очень нравиться. Может быть, здесь еще не такая большая оплата, но вот карта говорит о том, что возможен дальнейший рост. Для тех, кто уже работает, двойка жезлов. Карта говорит о том, что, скорее всего, будет выбор какой-то. Либо вы будете выбирать между двумя работами, либо между двумя должностями.
Но в любом случае, смотрите, вот эта карта начинаний. Либо сразу даже вам придется в двух направлениях начинать свою деятельность. Может быть, два потока финансов нужно будет как-то обеспечить себе. Но в любом случае здесь вот все в начале. Все зависит от вас, от вашей активности. Будете двигаться, будет работа. Не будете двигаться, нет. То есть можно выбрать, конечно, и одно, но лучше всего, все-таки это же двойка жезлов, лучше всего, чтобы у вас была какая-то опора в виде других людей, в виде коллектива. Вот здесь все-таки лучше все-таки вот это новое, то, что вы хотите начинать, делать с кем-то. Делать с тем, кто уже этим занимается, либо вам вместе начинать, но не одному, потому что для одного здесь все-таки недостаточно сил, энергии и везения. Давайте посмотрим, что ждет тех, у кого свое дело. Десятка пентаклей. Ну, во-первых, это карта зарабатывания хороших денег. Во-вторых, здесь могут даже быть вопросы окончания какого-то большого проекта, и есть возможность перехода в какое-то другое направление, да, вот именно в зарабатывании денег. Также карта говорит о том, что можно вот те деньги, которые вы уже заработали, использовать на открытие нового направления. Также очень часто эта карта связана с недвижимостью, покупкой, продажей. Может быть, это тоже как-то будет важно, хотя это, конечно, у нас дело, да, это не семья. Ну, может быть, вы будете продавать недвижимость, в которой раньше работали, допустим, либо наоборот будете приобретать, чтобы было место для того, чтобы работать. Ну, могут какие-то вопросы быть такого рода. Ну, в любом случае, десятка пентаклей – это карта, которая говорит о максимуме того, что вы можете заработать. Причем здесь хватает денег не только для вас, но и для вашего партнера, для вашей семьи, и для того, чтобы начинать что-то новое. Очень хорошие возможности. Посмотрим финансы. Финансы для стрельцов. Восьмерка жезлов. Карта говорит о том, что все будет идти своим чередом. Здесь ситуация, та, которая начата была ранее, она сейчас продолжается в финансах. Это карта последствий, то есть если раньше вы вкладывались, потрудились, заработали имя, наработали клиентов, то сейчас у вас все будет неплохо, да, все будет как раньше, но может быть чуть-чуть снижаться будет активность. Так, восьмерка жезлов у нас. Но также, знаете, здесь все-таки карта связана с коммуникациями. Чем больше у вас будет общения, чем больше будет там писем, чем больше вы затрагиваете своих клиентов, тем лучше. Чем лучше вы знаете свое дело, или, может быть, здесь нужно подучиться, или вы уже раньше что-то заканчивали, чем правильнее оформлены ваши бумаги, чем четче ваши цели, планы, вот тем больше у вас здесь заработок. Посмотрим совет на месяц. Опять же, десятка мечей выпадает. Карта говорит о том, что нужно все-таки то, что закончено, нужно как бы закрывать тему, да, то есть если уже что-то невозможно продолжать, если что-то уже отжило свое, нужно с этим попрощаться. Вообще десятка мечей – это карта урожая. Вот что мы до этого времени сделали, то и наше, да, то к нам сейчас и приходит. И не нужно переживать по поводу того, что уходит, потому что есть возможность начать заново. Десятка – это всегда точка между прошлым и будущим. И если у вас есть на что опереться, если есть прошлый опыт, то нужно даже не переживать, потому что вот у вас основная карта императрицы, все у вас будет хорошо. Тем более, что вы можете на новый совершенно уровень выйти в своей жизни, в своей профессии, в своих доходах. Так, десятка мечей. Десятка мечей – это у нас солнце в Водолее. То есть получается так, что вы свои успехи будете, как бы это правильно сказать, не то, что находить успех, то есть вы станете свободней,
в своей профессии, в своей жизни, и вам легче будет достигать успеха. То есть вот на это нужно ориентироваться, а ни в коем случае на то, что было в прошлом. Не нужно держать прошлое, оно только, ну как бы, все имеет свое время. Если уходит, значит пришло время, значит нужно что-то новое начинать. И не нужно бояться, жизнь все равно даст все, что необходимо. Так что не нужно переживать, все будет хорошо. Друзья, желаю вам хорошего месяца мая, желаю все реализовать так, как вам хочется. Здоровья вам, всего вам доброго, до новых встреч.